Многие задаются вопросом, откуда и почему появляются стуки и люфты в подвеске. Сегодня мы с вами рассмотрим одну из причин – это люфт шаровой опоры. Эта проблема является очень серьезной, так как впоследствии может привести к складыванию колеса, если вдруг она выскочит. Мы с вами можете увидеть, что здесь есть люфт. Мы сейчас с вами ее распилим и покажем, как это устроено и почему появляется люфт внутри самой шаровой опоры. Итак, друзья, мы распилили шаровую опору, у нас здесь картина маслом. Давайте вместе посмотрим. Здесь у нас есть большое количество коррозии на самом шарике, что впоследствии привело к большому износу второпластовой втулки. Износ появился, во втулке появилась выработка, и мы имеем люфт. Произошло это по той причине, что большое количество влаги начинает попадать через резиновое уплотнение в саму шаровую опору и вызывает коррозию. Рычаг был заменен, так как на этом рычаге нельзя поменять отдельно шаровую опору, она является одним целым с рычагом. После большинства работ с подвеской вашего автомобиля не забывайте обязательно делать сход-развал. Это очень важно. Так что, если хотите получить качественную диагностику и ремонт вашего автомобиля, приезжайте к нам, будем ждать вас у нас в Turbo Union.